Поднять трап! Капитан! Черт, медтуса, тебе в глотку. Что? Прошу простить, я думал, что это мой боцман. У вас очень похожи голоса. Мы отъезжаем. Отходим, с вашего разрешения. Но еще нет Ларимура. Это еще что такое? Не что, а кто. Мой спутник. Вы должны задержать отплытие. Корабль отойдет в точно намеченное время. Вот он! Скорее, Ларимур! Скорей! Отходим, капитан? Подожди немного. Я Ларимур.